Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Ганс Христиан Андерсен. Снеговик. Сказка. Так и хрустит во мне славный морозец, сказал снеговик. Ветер-то ветер, так и кусает, просто любо. А ты что таращишься, пучеглазая? Это он про солнце говорил, которое как раз заходило. Впрочем, валяй, валяй, я и не моргну, устаю. Вместо глаз у него торчали два осколка кровельной черепицы. Вместо рта красовался обломок старых граблей. Значит, он был и с зубами. На свет он появился под радостные «Ура!» мальчишек, под звон бубенчиков, скрип полозьев и щелканье извозчичьих кнутов. Солнце зашло, и на голубое небо выплыла луна, полная, ясная. «Ишь, с другой стороны ползет», — сказал снеговик. Он думал, что это опять солнце показалось. Я все-таки отучил его пялить на меня глаза. Пусть себе висит и светит потихоньку, чтобы мне было видно себя. Ах, как бы не ухитриться как-нибудь сдвинуться. Так бы и побежал туда, на лед, покататься, как давеча мальчишки. Беда, не могу сдвинуться с места. Вон, вон, залаял старый цепной пес. Он немножко охрип, ведь когда-то он был комнатной собачкой и лежал у печки. Солнце выучит тебя двигаться. Я видел, что было в прошлом году с таким, как ты, и в позапрошлом тоже. Вон, вон, все убрались вон. О чем ты толкуешь, дружище? Сказал снеговик. Вон та пучеглазая выучит меня двигаться? Снеговик говорил про луну. Она сама-то удрала от меня давеча. Я так пристально посмотрел на нее в упор, а теперь вон опять вылезла с другой стороны. «Много ты мыслишь», — сказал цепной пес. «Ну да, ведь тебя только что вылепили. Та, что глядит теперь, луна, а то, что ушло, солнце. Оно опять вернется завтра. Уж оно подвинет тебя прямо в канаву. Погода переменится. Я чую. Левая нога заныла. Переменится, переменится. Не пойму я тебя что-то, сказал снеговик. А сдается, ты сулишь мне недоброе. То красноглазое, что зовется солнце, тоже мне не друг. Я уж чую. Вон, вон, пролаяла цепная собака, 3 раза повернувшись вокруг самой себя, и улеглась в своей конуре спать. Погода и в самом деле переменилась. К утру вся окрестность была окутана густым тягучим туманом. Потом подул резкий леденящий ветер, затрещал мороз. А что за красота, когда взошло солнышко! Деревья и кусты стояли в саду все покрытые инеем. Точно лес из белых кораллов. Все ветви словно оделись блестящими белыми цветочками. Мельчайшие разветвления, которых летом и не видно из-за густой листвы, теперь ясно вырисовывались тончайшим кружевным узором ослепительной белизны. От каждой ветви как будто лилось сияние. Плакучая береза, колеблемая ветром, казалось, ожила. Длинные ветви ее с пушистой бахромой тихо шевелились, точь-в-точь, как летом. Вот было великолепие. Встало солнышко. Ах, как все вдруг засверкало и загорелось крошечными ослепительно-белыми огоньками. Все было точно осыпано алмазной пылью, а на снегу переливались крупные бриллианты.
«Что за прелесть!» — сказала молодая девушка, вышедшая в сад с молодым человеком. Они остановились как раз возле снеговика и смотрели на сверкающие деревья. «Летом такого великолепия не увидишь», — сказала она, вся сияя от удовольствия. «И такого молодца тоже», — сказал молодой человек, указывая на снеговика. «Он бесподобен». Молодая девушка засмеялась, кивнула головкой снеговику и пустилась с молодым человеком по снегу вприпрыжку. У них под ногами так и заскрипело. Точно они бежали по крахмалу. «Кто такие эти двое?» – спросил снеговик цепную собаку. «Ты ведь живешь тут подольше меня. Знаешь ты их?» «Знаю», – сказала собака. «Она гладила меня, а он бросал косточки. Таких я не кусаю». «А что же они из себя изображают?» – спросил снеговик. «Парочку», – сказала цепная собака. «Вот они поселятся в конуре и будут вместе гладать кости. Вон, вон». «Ну, а значит они что-нибудь, как вот я, да ты?» «Да ведь они господа», — сказал пес. «Куда как мало смыслит тот, кто только вчера вылез на свет Божий. Это я по тебе вижу. Вот я так богат и годами, и знаниями. Я всех знаю здесь. Да, я знавал времена получше. Не мерз тут в холоде на цепи. Вон, вон». «Славный морозец», — сказал снеговик. «Ну-ну, рассказывай, только не греми цепью, а то меня просто коробит». «Вон, вон!» — залаял цепной пес. «Я был щенком, крошечным, хорошеньким щенком, и лежал на бархатных креслах там, в доме, лежал на коленях у знатных господ. Меня целовали в мордочку и вытирали лапки вышитыми платками. Звали меня Милкой, Крошкой. Потом я подрос, велик для них стал. Меня подарили ключнице, и я попал в подвальный этаж. Ты можешь заглянуть туда, с твоего места отлично видно. Так вот, в той каморке я зажил как барин. Там хоть и пониже было, да зато спокойнее, чем наверху. Меня не таскали, не тискали дети. Ел я тоже не хуже, если не лучше. У меня была своя подушка, и еще там была печка. Самая чудеснейшая вещь на свете в такие холода. Я даже уползал под нее. О, я и теперь еще мечтаю об этой печке. Вон, вон. Разве уж она так хороша, печка-то? Спросил снеговик. Похожа она на меня? Ничуть, вот сказал тоже. Печка черна, как уголь. У нее длинная шея и медное пузо. Она так и пожирает дрова. Огонь пышет у нее изо рта. Рядом с нею, под нею, настоящее блаженство. Ее видно в окно, погляди. Снеговик посмотрел и в самом деле увидал черную блестящую штуку с медным животом. В животе светился огонь. Снеговика вдруг охватило такое страшное желание, в нем как будто зашевелилось что-то. Что такое нашло на него, он и сам не знал и не понимал. Хотя это понял бы всякий человек, если, разумеется, он не снеговик. «Зачем же ты ушел от нее?» – спросил снеговик у пса. Он чувствовал, что печка – существо женского пола. «Как ты мог уйти оттуда?» «Пришлось поневоле», – сказал цепной пес. «Они вышвырнули меня и посадили на цепь. Я укусил за ногу младшего Борчука. Он хотел отнять у меня кость. Кость за кость, думаю себе. А они осердились, и я оказался на цепи. Потерял голос, слышишь, как я хриплю? Вон, вон! Вот тебе и вся недолга». Снеговик уже не слушал. Он не сводил глаз с подвального этажа, с каморки ключницы, где стояла на 4 ножках железная печка, величиной самого снеговика. «Во мне что-то странно шевелится», — сказал он. «Неужели я никогда не попаду туда? Это ведь такое невинное желание. Отчего ж бы ему не сбыться?
Это мое самое заветное, мое единственное желание. Где же справедливость? Если оно не сбудется, мне надо туда, к ней, прижаться к ней во что бы то ни стало, хоть бы разбить окно. Туда тебе не попасть, сказал цепной пес. А если бы ты и добрался до печки, то тебе конец. Вон, вон. Мне уж и так конец подходит. Того и гляди, свалюсь. Целый день Снеговик стоял и смотрел в окно. В сумерки каморка выглядела еще приветливее. Печка светила так мягко, как не светить ни солнцу, ни луне. Куда им, так светит только печка. Если брюшко у нее набито. Когда дверцу открыли, из печки метнулось пламя и заиграло ярким отблеском на белом лице Снеговика. В груди у него тоже горело пламя. «Не выдержу», — сказал он. «Как мило она высовывает язык, как это идет ей!» Ночь была длинная-длинная, только не для Снеговика. Он весь погрузился в чудесные мечты. Они так и трещали в нем от мороза. К утру все окна подвального этажа покрылись прекрасным ледяным узором. Цветами лучших Снеговик желать не мог бы. Но они скрыли печку. Мороз так и трещал. Снег хрустел. Снеговику радоваться да радоваться бы, так нет. Он тосковал о печке. Он был положительно болен. «Ну, это опасная болезнь для Снеговика», — сказал пес. «Я тоже страдал этим, но поправился. Вон, будет перемена погоды». И погода переменилась. Началась оттепель. Зазвенела капель, а Снеговик таял на глазах. Но он не говорил ничего, не жаловался. А это плохой признак. В одно прекрасное утро он рухнул. На месте его торчало только что-то вроде железной согнутой палки. На ней-то мальчишки и укрепили его. «Ну, теперь я понимаю его тоску», — сказал цепной пес. «У него внутри была кочерга, вот что шевелилось в нем. Теперь все прошло. Вон». Скоро прошла и зима. «Вон!» — лаял цепной пес, а девочки на улице пели. «Цветочек лесной, поскорей распускайся, ты, вербочка, мягким пушком одевайся, кукушки, скворцы, прилетайте, весну нам красну воспевайте, и мы вам подтянем, ай, люли, деньки наши красные снова пришли». Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.